Сил стає менше, хоча б навіть і як це і здорового глузду стає менше, тому що це вже неможливо стільки часу дуже довго, ну дуже довго тривають такі виснажливі події. І, по-перше, вони стосуються знову таки прямо кожного з нас безпеки, здоров'я і життя, і е, відреагувати і відчистити шкарлупу і розібратися в новині. Коли їх десятками за день, дуже складно, яким би ти не був свідомим, з крутим там аналітичним складом розуму чи, чи ще щось. Якщо немає навичок, а їх можна здобути тільки, ось ви сказали, у психологів, ну, це дійсно так, натренувати тільки таким чином можна автоматично відсівати б, да, б якусь частину цих новин. І тут ми можемо говорити, що а кому потрібно. Ну, насправді, коли ми читаємо якась дуже різка така новина, а ще, якщо ти в поточній роботі, на робочий, робочий процес так, виривається ця новина, то ти як би ти себе там так, давай всі справи і проаналізую. для кого потрібна ця новина. Ти реагуєш на неї моментально, тому що Зір прочитав і мозок вже включився. Його ну, якось дуже важко зупинити і, і що, перебудувати. Я Давайте давайте по-другому тогда. Смотрите, mm -hmm. давайте сравним новости с едой. Mm -hmm. ну, <laughs> да, да. Я просто думаю, как как лучше как лучше объяснить или там на примерах, да, вот. С едой. Допустим, вы это, знаете, что вы любите есть, какую там полезную еду вы едите, что вам можно, что вам нельзя, что вы любите, что вы не любите, какие магазины вы ходите, каким производителям на сегодняшний день вы уже доверяете то есть у вас скорее всего что это уже отработано ну у взрослого человека это уже то есть он, он понимает когда приходит в магазин что он будет покупать что не будет и иногда бывает что я чего-то такого хочу запрещенного вроде бы да но я все равно это куплю там Макдональдс чипсы картошка фри не знаю там у каждого свое Точно так же можно там, сказать с информацией. Выберите э, тех, э, те каналы, которым вы реально доверяете. То есть их не должно быть много. Есть те каналы, которым вы доверяете, а есть те каналы, которые вы просто там, смотрите, потому что вам там, захотелось чего-то неполезного, допустим. И если смотреть на то, как мы начинаем потреблять новости, вы же когда, допустим, вы едите, когда вы голодная, да? Когда вам хочется кушать. А с новостями у нас получается так, что мы постоянно их едим. Поэтому если кто-то ест один раз в день, ему достаточно, такое тоже может быть. Кому-то нужно три раза, кому-то два, кому-то пять. У кого-то там диета, дробное питание. Ну ок. Но очень важно, чтобы вы когда читали, вы получали от них удовольствие. Да, я понимаю, что могут быть там разные вкусы. То есть разные новости, и э, когда мы смотрим реально по факту. То есть есть то, что нужно принять как неизбежное. Это уже случилось. Мы на это влияем? Можем повлиять, не можем повлиять. То есть, скорее всего, что количество новостей, э, на которые мы можем повлиять, оно очень ну, то есть практически сведено до минимума. Мы, не, мы, на это не влияем. Но мы потребляем очень большое количество, нас раздувает, распирает, распирает от всего, потом мы еще начинаем ругаться в чатах, там обливать друг друга грязью, ну, когда ты передоз ежи, будь якой полезное, или нет, то, ты ж, бы то, как это, вищуваш дискомфорт страшный, и маешь уже проблемы переварить, ну, вот. складно. Поэтому, когда мы начинаем потреблять, допустим, если мы едим что-то невкусное, неполезное, у нас идет отравление, да, мы расстройство желудка, рвота. Точно так же с новостями. То есть мы просто-напросто сами себя начинаем отравлять. Вопрос. То есть если кому-то нравится себя отравлять, ну окей, это тоже выбор. Розлоты, харчевые поводилки. Так, дуже вдалий приклад, тому що попередній варіант, про який ми говорили, він знаєте, він дуже ну, логічний і правильний ну, дійсно, але він викликає, от і в мене такий відштовхний терження, так? тому що ти ніби це й розумієш, але зробити, виконати це дуже важко. А коли асоціативно, так як ви зараз нанезали через приклад з їжею, ну супер, мені дуже зайшло, я вам дуже вдячна.